Друзья, всем велка, с вами Катя Бельчик, и сегодня мы попробуем протеиновые новинки от Fitness Shock. Мои друзья из Fitness Shock знают, насколько я люблю новинки, а еще больше я их люблю пробовать на камеру. Что я сегодня с вами и планирую сделать вместе целых 3 коробки. Маффины, батончики новые. Я уже вижу, какое здесь содержание белка и просто улетаю в космос. Конечно, я хочу начать с маффинов. Вы знаете, мы уже пробовали и батончики, и кексики. Как можно сделать полезную сладость такой вкусной? Сейчас они обновили, я так понимаю, сделали жидкую начинку, такую пастообразную, шоколадную. Она здесь уже так аппетитно вытекает на коробочке, очень хочу попробовать. И сделали батончики не в глазури. Про глазурь мы уже все знаем. Это просто пушка-разрыв. Помним все эти а-ля баунти, которые ты пробуешь и даже не понимаешь, что это что-то полезное, потому что это даже вкуснее, чем классический батончик. За кокос мне и 300 калорий не жалко, если честно. А сегодня посмотрим, что они сделали без глазури. Тоже обновили линейку, там что-то двухслойное, все красиво, вкусненько. Давайте, в общем, начнем потихонечку. Присаживайтесь поудобнее, заваривайте себе чаек, кофеек. У меня вот водичка из кружки, которую сама сделала. Нескромность вошла в чат. А меня в директе спрашивают, Кать, где купила? Я сама сделала. Ну все, ладно, похвасталась немножко. Не об этом сегодня речь, давайте кушать. Ну что, рада вам представить свою первую тарелочку. Митя в шоке, он думал, я ее купила. Здесь написано вот так, для творожка. Так, 12 маффинов, крутяк. У меня здесь 3 вкуса. Шоколадная карамель, двойной шоколад. Наверное, на брауни будет похоже. И, конечно, кокос. Fitness Shock знают, что я люблю кокос, видимо. Поэтому у них, в принципе, в каждой коробке всегда есть кокос. Молодцы. Ну, все, хвалю. Мне тут птичка на хвосте принесла, чтобы маффины стали еще вкуснее. Нужно всего лишь 15 секунд подогреть в микроволновке. И произойдет магия. С какого ты хочешь, чтобы я начала? С брауни. Внезапно. Вот Хорошо, как скажешь. Главное, он называется у них двойной шоколад. Мы уже его брауни назвали. Нейминг от белок. Да. Сейчас, секунду. Да, не переживайте, времени много. Вес 50 грамм. Идеальный вес перекуса, да? Не 40, но и не 60. Математика от белки просто вошла в чат. Конечно, вас волнует, сколько здесь белка, да? Я вам сейчас скажу. 12,6 грамм белка на 100 грамм. Соответственно, в одной порции у нас 8,4 грамма. Главное, конечно, что здесь нет сахара и нет муки. То есть вместо муки добавили протеин. Вы представляете, сколько пользы, а? Сколько для наших мышц. Мы вот маффин скушали, потом пошли погуляли на тренировочку. И все, и мы накачаны, красивое, тело подтянуто, мы радуемся жизни. Понимаете, особенно если вы мясо не едите, да, белок очень важен. Вот я несколько месяцев не ела мясо, я только и спасалась протеиновыми вкусняшками. Мясо стало есть, но протеин продолжаю употреблять вообще. Вместо сладкого действительно спасает. Ой, просто открою, да? Как я пела, ванилин, ты меня смутил. Ванилин, ты меня смутил. А тут протеин, ты меня не смутил. Очень ароматный. Такой насыщенный, горький шоколад. Давайте подогреем, с вашего позволения, на секундочку. На 15 секундочек, получается. Получается, что так. Почти богиня. О, да, все готово. Просто посмотрите, насколько нежный. И вот эта вся у нас шоколадочка начала таять. Я вот так сейчас возьму ложек. О, ребята. Слушай, посмотри, какой сочный. Я даже не знаю, как это назвать. Это же не бисквит, потому что там нет муки. Протеиновая нежность, назовем так этот маффин. Пробуем. Господи, взрыв. У меня сейчас ощущение, что я попробовала шоколадный фондан. Вы мне верите? Поверьте, если вы сейчас ответили нет по ту сторону экрана. Шоколад расплавился. Такая действительно сочная, влажная начинка. Кстати, здесь всего 215 килокалорий. Да, это чуть больше, чем, например, в печенюшках, но это немножечко другой продукт. Это прям, знаете, вот десерт. Я бы сегодня, честно, согрешила бы. Такое нельзя говорить. Шарик мороженого положила бы. Шарик протеинового, получается, мороженого. Да. Fitness Shock, вы, пожалуйста, задумайтесь. Вы еще делаете протеиновое мороженое, я буду его класть. Вот, отлично. На 1000% уверена, что вы дадите человеку, который не знает, что это что-то полезное, ППшное, без сахара, он даже не поймет.
Правда, это просто вкусный маффин с тягучей приятной шоколадной начинкой. Фондан. Так, можно я попробую коконат truffle? Yep. Truffle piece of chocolate. Sherlock, BBC. Здесь у нас чуть меньше белка, 6,2. Ну и калорий меньше, 206. А 206 это уже не 200 и не 210. Такая сегодня математика. Попробуем. Очень вкусно. Понюхай. Тебе только нюхать можно, хоть понюхай. Блин. Офигенно, да? Да давай уже, хватит нюхать. Ты сейчас все Может быть, вынюх. я вынюхаю. Просто все вынюхаю. И просто вынюхай. И Очень вынюхаю. вкусно. Пахнет кокосовым печеньем. Ух ты ж. Какой, смотри. Тоже все в шоколаде. Столько кокоса, боже мой. Это баунти в форме кекса. Представляете? Очень мне понравилась текстура кокосовой стружки. Она здесь супер крупная, насыщенная, классно. И шоколад. Да, кокос с шоколадом это действительно органичное сочетание. Что могу сказать? Влажно, сочно, вкусно. Не знаю, что сказать. Хороший кекс. Кекс такой хороший. Я такой, хороший, мне котебельчик оценила. Я, как обычно, буду пробовать и потом выделять вкус, который мне больше всего понравился. Хотя здесь я уже осознаю, насколько мне будет сложно сделать это. Но у нас еще осталась шоколадная карамель с пеканом. Серьезно. Наверное, здесь будет калорий побольше. 213. Ну, а как говорится, 213 это не 220 и не 210. Нет, я хотела сказать, что это не 216, это средний по калорийности, но ты, конечно, свою математику вплел здесь. Я непредсказуема, понимаешь? Вот ты подумала одно, я сказала другое. И здесь у нас на 100 грамм 13 белка. Прям пекан. Даже не начинай нюхать, расстроишься только. Самые очаровательные кексы. Опачки. Просто посмотрите, орешек. Я его сейчас шоколадиком так замазала красиво. На морковный, кстати, похож, да? Ну, по цвету просто. Ой, прям с орехом хочу вот так вот прям сейчас затестить. Блин. Кажется, я победителя нашла. Я безумный фанат выпечки с пеканом. Вы знаете, вот этот вот кленовый пекан, что-нибудь там, полосочка, косичечка. И я покупаю не из-за булки, а из ореха, который сверху. Вот, да, вот такой вот интересный у меня опыт бывает в жизни. И здесь этот орех, я вот прям его вкусила, я такая, да, такая полнота вкуса. Он очень гармонично сочетается с самим карамельным кексом. Плюс опять вот этот вот тягучий шоколад. Он напоминает шоколадную пасту, но она не приторная, то есть она именно насыщена горько-шоколадная. Понимаете, о чем я? Супер сочетание, это самый вкусный маффин. Он занимает первое место, а те двое на втором, потому что там сложно мне выбрать. Мне и тот, и другой понравился очень. Но вот этот прям что-то новое я сегодня ощутила. Действительно классно. Да, супер. Рекомендую. Язык, правда, чуть обожгла. Маффинами мы размялись, а теперь переходим к тяжелой артиллерии. Почему тяжелый? Потому что тут реально много белка. Вот прям... Маффин, это, знаете, это баловство. Это вот для тех, кто йогой занимается, это для меня. А вот это уже для девчат, парниш, которые в зал ходят. Все, им действительно нужно либо после тренировки, до тренировки там выпить протеин, либо съесть протеиновый батончик. Я больше люблю все же в форме батончиков. Ну, иногда, конечно, протеин тоже пью. Здесь у нас 30% протеина. Представили? Вот, представляйте. Как выглядит 30% протеина? Вот так. Всего лишь вот так. Блин, ты сейчас... Вот как они это делают? 117 килокалорий на батончик. Я не знаю, как они это делают. Я же говорю, маффины это для нас, для йогов. А это вот уже для серьезных людей. Да, реально 30 грамм белка на 100 грамм. Чума. У нас здесь заявлен двойной вкус, то есть у нас будет 2 слоя. Первым, что я попробую, это шоколад-карамель. То, что первое попало мне в руки, так как мне прошлый шоколад-карамель понравился. Наверное, правда, без ореха. Пекан, я думаю, на 117 калорий вряд ли там орех еще будет. Ну, карамелью прям пахнет отчетливо. Знаешь, на что похож? На Milky Way, если без оболочки.
Это реально Milky Way, только без шоколада. Внутри просто нуга. Очень вкусно. Шоколадно-карамельный нуга. По-моему, так и написано на батончике, да? Шоколад-карамель. Ну, нуги не написано, но вот я вам описываю вкус, да. Плюс здесь вкрапление шоколада. Вы посмотрите, какие огромные шоколадные капли. Круто! Кстати, интересно. Я думала, здесь будет больше ощущаться протеин. Вот прям совсем ненавязчивый протеин здесь. Действительно на нугу похож. Я, кстати, тоже попробую его расплавить в микроволновке. Ну, это что-то уже на экспериментальном. Теперь давайте заценим с вами бананофи пай. Бананофи пай. Бананофи пай. Бананофи пай. Короче, банановый пирог. То есть... типа банан... Нет, не банан, банофи какой-то. Блин, что такое банофи? Банофи пай. Пирог банофи. Ну, надо гуглить. Что-то кондитеры тут... Как-то кондитерством в нашем мире не пахнет. Пирог банофи. Из бананов, сливок, карамели и вареного сгущенного молока. Офигеть. Круто. Давайте посмотрим. 110 килокалорий. Банан же. Это не шоколад. А 12 это не 13, и не ядреный какой. Ой, Ну давай, я хоть понюхаю. Есть не могу, хоть понюхаю. Банановым хлебом пахнет. Не, банановым кексом пахнет. Ну, банановым хлебом это и есть Кексом. банан. Ну, хлеб банановый. Кексом! Кексом! Обалдеть. Реально я чувствую корочку пирога. Вот настолько вкус передан. Ой, как аппетитно. И ключевое, что банан не химозный. Вот, что круто. Я вам хочу сразу объяснить, если вы никогда в жизни не пробовали протеиновые батончики, то это достаточно специфичный вкус, к которому привыкаешь не сразу. Я, допустим, свой первый батончик попробовала лет 5 назад, и не буду говорить фирму, я вначале разочаровалась, но потом я их просто дико полюбила. Вот, прям вот супер. Это вот тот вкус, который я очень-очень люблю. Например, у Фитнес-Шока, которые в глазури батончики, они же чуть покалорийнее, и они более похожи на привычные нам сникерсы, баунти и так далее. И это уникальный вкус протеиновых батончиков. Плюс здесь Фитнес-Шок обогатили его, конечно, уникальным вкусом. Вот здесь действительно пирог с банановой корочкой. То есть я про что хочу сказать, что к текстуре нужно привыкнуть. Это не сверхжестко, это не сверхмягко, это просто текстура протеина. Вот. Я просто хочу, чтобы вы были готовы и понимали, о чем я веду речь. Кто пробовал, они поймут. Это отличный образец протеинового батончика. Здесь все сбалансировано по калориям, КБЖУ, много белка, очень классно передан вкус. Супер. Банан, хотя я вообще-то небольшой ценитель всего бананового, вот именно в конфетках, в шоколадках, вот это знаете. А тут круто. Да, мне нравится. Вау. Теперь у нас вкус фисташка и ваниль. Тут точно больше калорий. Да, 110. Здесь прям орешки. Круто. Реально на нугу похож. Здесь прям даже орешки натуральные добавлены, а фисташка нынче вообще дорогая. Я как главный спец по фисташкам, который ломает ногти об них постоянно. Мне очень понравилась элегантная фисташка здесь, но этот батончик самый жесткий из трех. То есть вот первый, например, он прям был каким-то даже нетипично мягким для протеинового. Здесь было чуть жестковато, но вкус вот так передан натурально. И плюс, конечно, орешки здесь в составе. Да. 110 калорий. 110... Это что такое 110 калорий? Что это? Вот оно. И последняя пачка на сегодня. Что же там? Да. Продолжайте. Это что, черника? Черничное мороженое? Черничный йогурт. С него и начнем. 109 килокалорий. Идем на понижение. Ой, правда йогуртом пахнет. Ну да, я понюхаю хоть как обычно. Ой, вообще как вот прям реальный йогурт. Ну такой легкий аромат, не такой сильный, как у прошлых батончиков. Знаешь, кстати, вот ты вынюхал сейчас его. Вот до тебя пока дошло, я когда открыла прям пачку. Ой, какой прикольный. Ой, какой красивый. Беленький. Какой нежный вкус. Прям ягоды натурально добавлены. Прям черника. Мне вначале показалось, что он будет тоже жестковатым, как фисташка. У него такая текстура по суше. Но кушать его очень приятно. Черничный йогурт. Я обожаю, когда заявленный вкус передает то, что есть по факту. Вот, да. Хорошо, нежненький. Два вкуса осталось. У меня здесь бамбл кофе и карамельный мусс с миндалем. Бамбл кофе, конечно, пробуем. Бамбл кофе это что? Это кофе с апельсиновым соком. То, что я, в принципе, пью на постоянной основе. Я больше к лету обычно люблю его начинать пить. Кто-то пьет со льдом. Я пью горячий. Мне нравится очень. Горячий кофе, горячий апельсиновый сок. Но это уже не бамбл. Бамбл со льдом идет. Просто минутка истории. Тоже 110.
Блин, вот это реально то, что я пью. На упаковке нюхают, опять сейчас вынюхаю. Да. Блин. Вот то, что я пью, вот этот кофе с апельсиновым соком. Да, аромат шикарный. Вы, кстати, вот часто меня спрашиваете, Кать, вот этот кофе с апельсиновым соком, как ты это пьешь? Мне кажется, это на любителя. Вот Мите не нравится, да, кофе с апельсиновым соком? Да я не пробовал. Ну ты не пробовал. Ну знаешь, вот бывает, вот ты на что-то смотришь и такой, да ну как они это пьют? Я тоже так раньше думала. Потом я просто попробовала и вообще сначала свежевыжатым делала, потом уже просто стала там в бутылках какой-то покупать. Пофиг, все вкусно. Ой, на кого я похожа? На Якубович похожа? Угу. Это такой манящий аромат. Вот ты подносишь его, и как будто ты тепло и солнце апельсина чувствуешь. И еще все это с кофе, не знаю, прям переносишься... На Кубу. Ну, в Турцию хотел сказать. Ну, где-то, где кофе в Турке варят. На Кубе. Здесь реально двухслойный вкус. Сначала ты четко ощущаешь апельсин, он заполняет вообще все твои рецепторы. В конце ты добиваешься кофейком. Офигенно. О, я вообще не ожидала. Вы знаете, я обычно игнорирую кофейные вкусы, потому что зачастую я не понимаю. Вот у нас есть кофейный десерт, тот же тирамису. А с чем мне его пить? Да, вот я ем. Чаем запивать странно. Здесь это безумно вкусно. И, в принципе, вот я сейчас запью водой. И вот так вот ты после тренировочки пришел, это скушал, и чувствуешь себя просто сверхчеловеком. Очень вкусно. Бодряще, ярко, интересно. Летнее. Мне кажется, уже ничто этот батончик сегодня не затмит. Вот у меня прям вот все во рту. Ой, как круто, прям будоражит. Да, ну есть у нас еще один претендент, конечно, все равно. Дадим ему шанс перебить первое место. Это у нас карамельный мусс с миндалем. Наверняка там будут вкрапления миндаля. Амаретто запахло. Так, давай. Амаретто. Я теперь спец по запаху. Амаретто. Да, амаретто. Спасибо большое. А то же ребята мне не доверяют. Да, действительно, миндаля много. Прям нуга. Вот это нуга. На школьные конфеты похож. Помнишь такие конфеты? Или Наташка Первоклашка? Я ничего этого не ел. У меня было детство, в котором я не ел конфеты. По тебе видно. Мошенник. Ну, это, конечно, не Наташка Первоклашка. Как хорошо. Ой, миндалечек захрустел. Только хотела сказать, что какая-то сливочная здесь прям присутствует. Да, это действительно мусс. Ну, как бы по описанию мусс. Сливки с миндалем. Вообще. Он какой нежный. Ну, как же мне теперь выбирать? Можно не выбирать. Для начала надо проживать. Прям, правда, вот сливки, которые 33%, знаете, вот жирненькие, вкусненькие. И вот сейчас у меня послевкусие их во рту. Вы серьезно? Все эти вкусности полезные, без сахара, можно приобрести на Озон. И, конечно же, я не могу вас оставить без промокода. По нему вы получите 15% скидку на все. Вы представляете? Во! И, конечно, вы меня спросите, Катенька, ну какие же батончики тебе понравились больше всего? Я выделю 3 фаворита для себя. Бамбл кофе, карамельный мусс с миндалем и... все же банан. Вот этот великолепный пирог, название которого мы не знали. И давайте сделаем так. Мы для вас разыграем бокс с 3 самыми вкусными батончиками по моей личной версии. Для этого вам нужно будет подписаться на наш канал, подписаться на инстаграм фитнес-шока, я укажу все в описании, и написать в комментарии, что вы пробовали самое-самое вкусное вне дома. А вот где? Это уже подумать. У бабушки, в кафе, у друзей. Вот в Марокко. В Марокко. Вообще где угодно. Если еще и историю напишите, вообще будет отлично. Да, и укажите свой ник, чтобы мы могли связаться в любой соцсети, где вы сидите. Может, вы ВКонтакте еще там дышите как-то. Все в жизни бывает. Извините, никого не хочу обидеть. Может, в этом... Как его? Может, в Клабхаусе зависаете. Ну, где... Так что укажите соцсети, иначе мы просто никак не сможем с вами связаться. Мы выберем победителя и отправим коробочку батончиков. Ребят, так сегодня хорошо, продуктивно поела. Надеюсь, вам тоже понравилось. Спасибо большое, что посмотрели этот ролик. Ссылочки все я оставлю внизу. Мы увидимся с вами уже очень-очень скоро. Надеюсь, вы даже не успеете соскучиться. Но если соскучитесь за пару дней, то мне будет очень приятно. До новых встреч. Всем белка.